С годами мы реже смотрим на звезды, и чаще с улыбкой машем рукой. Ну что вы, простите, мне уже поздно. Пусть смотрит на звезды кто-то другой. Я тоже из тех, кто часто стремился поставленных целей к сроку достичь, себя убеждая, что мир изменился и многое нужно успеть и постичь. Однажды упал подкошенный болью на улице, ночь, с работы спеша. Дышать тяжело, под лопаткою колет. Лежу, ощущаю, как стынет душа. На локте поднялся, перевернулся, пытаясь в кармане найти телефон. Вдруг небо увидел и улыбнулся. Знаете, звезды были на нем. Загадочный мир, знакомый нам с детства, подаренный свыше, доступный для всех, утерянный как и когда, неизвестно, размененный ради забав и утех. Потом была скорая, люди в халатах, и свет коридоров мне резал глаза. Они все шептались, он дышит на ладан. А я отвечал, мне сегодня нельзя. Прошу еще раз, покажите мне звезды. Все помню, хоть это и было давно. Вот голос мамы. Сынок, уже поздно. Отец, улыбаясь, смотрит в окно. А вот мы в обнимку лежим на матрасе, любуясь степи на ночной небосвод, свернувшие вечером теплым на трассе. Вот только не помню, какой это год. Но все это было, скажу я вам, было. Красивые ночи, счастливые дни. Так как же так вышло, что все позабыл я? И лишь только звезды помнят о них.